А в ночь с 29 на 30 января в Славутиче выпал снег. Первый в этом году. Да, пожалуй, по количеству снега и первый в эту зиму. Красота. Утром дети успели поиграть в снежки. Слепили несколько снежных баб. А потом плюсовая температура и дождик практически нивелировали ночную снежную красоту. Но и за это спасибо. Славутичане 30 января снег 2020 года все же увидели. С почином. Thank you.